в Чернобыльской атомной станции 1986 года 4 мая 5 мая 10 часов 10.00 Сэр можно э, третий реактор можно включить? Да. В, все в норме приду к умение. Испар... М. да уж красиво и <свас> Мы выжили! Я бух иди сюда, <свас> <свас> я один только выживу здесь. Я <мог. свас> Надеюсь, вам понравилось. Всем спасибо за э, просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь э, на мой канал. Всем спасибо за просмотр. С вами был э, Колодин Драйк и больной человек, который не умер даже от атомного взрыва. Когда оно слабо взорвалось, там было столько разного. Я... Слушай, люди, я, кажется, понял, почему оно так слабо взорвалось. Там... Да-да-да, там взорвалось два, а остальные были не тронуты. То есть там надо было сделать как-то по-другому, по принципу. Ну ладно, коротенькое дракона Там О, запор у дракона. Кстати, между прочим, дорогие друзья, я скачал... Я скачал, у меня, братья, как всегда, придурки, можно опять сказать. Я скачал новый мод такой на самолете, но он какой-то нерабочий, я не понимаю, как на нем играть. 4. У меня уже стоит три мода, и как вы видите, вот такой чай. Четыре. И как вы видите, такой чучку. Что... Ну, вы сами видите. Все вы сами видите. Следующие выживания будут, типа, в Чифемире. Ну, я думал, что реально, я думал, что разрушений будут больше. И я никогда бы не подумал, думал, что да? вот этот вот чмо да? выживет. Ну ладно. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Так, э -э надо видно... погодить. Э -э погодите, погодите. Просто понимаете, этому мужичку... Мужик, ты выжил? Мужик, ты выжил? Выжил? Все, прости, босс, босс, прости. Ты же вроде мой босс был. Я просто как-то попутал, чувак, я попутал. Куда ты попер? Тут же радиация, монстры, как бы все такое. Ну и ладно. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки на канал. Повторяю, надеюсь вам понравилось. Ну и всем пока.